Весь просторный зал крематория был украшен искусственными и натуральными цветами. Много траурных лент и сотни свечей довершали эту скорбную картину. Вот-вот должно было состояться отпевание, и батюшка уже стоял рядом с 4 гробами, посматривая при этом на часы. Дальше события развивались, как в самом крутом голливудском триллере. Батюшка перекрестился. Уж очень хотелось выругаться, так долго все ждали родственников последней усопшей. Наконец двери открылись, и внутрь зашла похоронная процессия. Все вздохнули с облегчением. Гроб поставили на постамент. В нем лежала молодая женщина. Родня заняла свое место в зале, и священник наконец смог приступить к обряду. Отец Михаил все чаще ловил себя на том, что поглядывает в сторону скорбящих родственников. Уж очень молода и красива была покойная. Да и проводить ее в последний путь пришли лишь 3 человека. Выглядели они весьма странно, будто и не роднее ей были, а так себе незнакомцами. Первым был мужчина в дорогом на вид костюме. С ним сидели 2 женщины, тоже одетые с иголочки. Все были в черных нарядах, но при этом мало походили на скорбящих. Священник постарался не отвлекаться и, наконец, закончил службу. Теперь родные могли сказать последнее «прощай». И вновь внимание собравшихся привлекли члены последней траурной процессии. Одна из женщин наклонилась к гробу, но внезапно вскрикнула и начала падать. Вторая успела быстро среагировать и не позволила ей удариться об пол. Откуда-то достала пузырек с нашатырным спиртом и подсунула ей под нос. Едва не упавшая женщина слабо подняла руку и указала на гроб. Еле слышным голосом она сказала, что покойная шевелится. Все вокруг начали шептаться. Кто-то закрывал телом гроб с умершим родственником, чтобы не позволить сумасшедшей приблизиться к нему. А отец Михаил завершал последние слова молитвы, с укором поглядывая на мужчину, пришедшего с последней процессией. Тот понял намек и начал оттаскивать женщин от гроба. Он обратился к упавшей в обморок незнакомке, назвав ее Альбиной Сергеевной. Попросил не закатывать истерику и не оскорблять память усопших. Наконец она встала и отошла от постамента, прислушавшись к Андрею, хотя минутой назад была готова поклясться чем угодно, что ей не показалось. Но раз так говорил муж погибшей хозяйки, у нее не было причин сомневаться. И вот начался последний этап похорон. Гробы стали по очереди закручивать, отправляя на черную ленту в направлении печи крематория. Вот первый уже скрылся за занавесками. Родственники спешили уйти, чтобы скорее забыть кошмар, который им пришлось пережить. Прах выдавали лишь на следующий день. Наконец последний гроб поставили на длинную ленту, провожавшую тела в последний путь. И в зале больше никого не осталось. Только мужчина, который пришел с 2 женщинами. Владелец частного крематория был его другом, и он хорошо знал, как здесь все устроено. Сразу за дверью находился еще один зал. Туда и отправляли гробы в первую очередь, и именно оттуда их перемещали к печи, расположенной в подвале. Если бы Светлана сегодня была единственной, кого должны были хоронить, Андрей не стал бы проверять, закончилось ли все. Но умерших было несколько, и он лично решил убедиться, что гроб дойдет до финального пункта назначения. Мужчина нащупал ручку, помня о том, где она располагается, и оказался в тесном зале. Гроб, в котором находилась Света, стоял последним, ожидая очереди. Андрей увидел 2 рабочих, которые переносили гробы в подвал. Он позвал их, не зная, с чего начать. Они смотрели на него в недоумении, ведь родные усопших обычно оставались в другом зале. Сюда никто не заходил, и лишь позже приезжали забрать прах. Мужчина сказал, что мать его покойной супруги должна уехать сегодня ночью и хочет забрать прах дочери с собой. Спросил, смогут ли они это устроить. Рабочие ответили, что сжигание тела длится не менее пары часов, а первыми шли покойники, которых привезли раньше. Андрей спросил, смогут ли они сделать так, чтобы сначала отправить в печь гроб супруги, и будто невзначай достал из кармана 2 крупные купюры. Он рассмотрел у них на пальцах наколки. Рабочие явно не раз отбывали тюремный срок. Вот и сейчас один из них с наглой ухмылкой поинтересовался, уж не сам ли он избавился от надоедливой жены.
Андрей сказал, что оскорблять его не нужно, и сделал вид, что убирает деньги в карман. Но те уже протягивали руки, не дожидаясь повторного предложения. К гробу прикрепили стальную табличку с именем и фамилией, чтобы не перепутать прах с другим. Затем стащили его с ленты и поменяли местами с гробом, который стоял в очереди следующим. Но ждать до завершения предыдущей кремации было еще как минимум минут 30. Тем временем уже был обед. Рабочие пожали плечами и решили, что вполне успеют перекусить. Они достали бутерброды и пошли в соседний зал, где находились стулья. Владелец крематория был против того, чтобы они ели в помещении, где проходит прощание. Но есть рядом с покойными даже этим циничным мужчинам казалось перебором, и они всегда уходили. Один из них неожиданно посмотрел на приятеля. Почему-то ему в этот момент захотелось взглянуть на усопшую. Уж больно суетился вдовец. Второму было все равно, и он уже давно подозревал, что в крематории иногда проворачивают весьма странные делишки. Но четко понимал, что не стоит лезть в это дело. Себе дороже, как говорится. Работу им дали, разрешили спать в подсобке, ведь жить бывшим заключенным было просто негде. Так чего еще желать, думал про себя работник Гриша. Поэтому он старался выполнять свои обязанности молча, не вмешиваясь в дела, которые его не касались. И даже когда проходили странные кремации без родственников или документов, он просто делал то, что ему говорили. В этот раз он тоже спокойно жевал бутерброд и дожидался, когда догорит очередное тело. Кремация мужчины подходила к концу, оставалось еще минут 5. А потом прах предстояло собрать в урну. Они отряхнули руки и отправились заправлять следующий поддон. Пока один возился с пультом, второй вдруг услышал тихий чих. И сказал Грише: «Будь здоров», а в следующий момент едва не посидел от ужаса, когда тот похлопал его по плечу и в молчаливом жесте приложил палец к рту. Гриша безмолвно указывал в сторону гроба, который они должны были сжигать следующим. Его глаза казались стеклянными от ужаса. Пару секунд они смотрели друг на друга, но затем бросились к гробу, чтобы открутить крышку. Открывшееся им зрелище поразило обоих. Женщина, которая должна была быть мертвой, пыталась что-то сказать. Ее рот двигался, но она ничего не могла произнести от ужаса. Мужчины тут же начали ее вытаскивать. Конечно, у обоих за плечами были тюремные сроки и темные делишки, но даже для них, много чего видевших, сжигать человека заживо было чересчур. Пока несчастная приходила в себя за чашкой чая, они отправили в печь пустой гроб. Когда женщине наконец полегчало и она смогла говорить, то рассказала им интереснейшую историю. Ее отец владел крупным бизнесом, который после его смерти перешел к ней по наследству. Накануне она приехала домой с работы раньше и застала мужа в постели с любовницей. Они начали выяснять отношения, и в этот момент Андрей ударил ее. Когда она падала, то задела головой каменную столешницу. Позже пришла в себя от того, что ей в вену вводят какой-то препарат. Тогда женщина снова потеряла сознание, а очнулась лишь несколько минут назад, когда они услышали ее чих из гроба. Света не понимала, где находится. Она осматривалась вокруг, думая, что должна быть в больнице. Но двое рабочих на медиков явно похожи не были. Они не стали ничего скрывать и сказали, что она в крематории. Ожидали чего угодно. Нового обморока или истерики, но она их удивила. Женщина просто нахмурилась и задумалась. А затем сказала самой себе, что Андрей поплатится. Если он решил одним махом избавиться от жены и заполучить ее бизнес, то точно прогадал. Светлана посмотрела на мужчин и спросила, помогут ли они ей отомстить. Те без раздумий согласились. Делать теперь все равно было нечего. Они уже априори были замешаны в этом деле. Ко всему этому уж очень любопытно было, чем может закончиться такая история. Женщине дали мобильный телефон, а сами отправились делать свою работу. Оставалось еще несколько тел, которые нужно было кремировать. До прихода неверного супруга оставалось пара часов. И вот приблизилось назначенное время. Андрей, который совсем не сомневался, что дело уже сделано, зашел в крематорий. Гриша провел его в зал, где не было света, и горели только свечи.
сказал немного подождать, чтобы он принес прах. Мужчина остался один в полутемном зале. Он чувствовал, что ему немного жутковато тут находиться. Но это были пустяки по сравнению с тем, что ждало его в ближайшем будущем. Теперь он был свободен и богат. Ликование внутри только нарастало. Он мог прямо сейчас выкинуть ее прах и делать все, что захочет. Андрей думал, что вряд ли когда-нибудь решился бы повторить такое. Так что все сложилось как никогда удачно. Пока он рассматривал зал, из темного угла к нему направилась смутная фигура. Она явно была женской, но он не мог узнать, кто это. Не раз здесь устраивали корпоративы, поэтому он знал всех, кто тут работал. На женщине была медицинская маска, и он не мог разглядеть ее лица. Она остановилась рядом и протягивала ему урну. Мужчина посмотрел на нее и спросил, почему она из керамики, ведь он точно выбирал латунь. И тут незнакомка бросила урну прямо на пол, разбив ее, и сорвала с себя маску. Тут же загорелся свет, и непонятно откуда ворвались вооруженные люди. На руках ничего не понимающего Андрея тут же застегнули металлические наручники. Пятясь к выходу, он во все глаза смотрел на свою жену, в чьей смерти еще пару минут назад был полностью уверен. В этот день арестовали не только его. Следователям еще предстояло разобраться в том, какие темные дела проворачивали в этом крематории. А Света с невозмутимым видом стояла у входа и смотрела, как ее мужа сажают в полицейскую машину. Она не проронила ни слезинки, и казалось, что ей вообще все равно. Бывшие уголовники, стоявшие неподалеку, только смотрели на нее с глубоким уважением. Люди, которых считают близкими, тоже способны совершать жестокие предательства. А как бы вы поступили на месте героини этой истории? Смело делитесь своим опытом в комментариях.